Тиждень для відпочинку у Румунії в нас перетворився на 40 днів. Цей час дав нам прийти в себе. Іграємо суля в прядки. ти де? і зрозуміти, що в Румунії ми залишатися не готові. Саме тому ми подали документи на візу в армії. Найкращі гості ті, хто знає, коли вчасно піти. Сім дітей, і п'ять дорослих в одному домі це забагато. Настав час рухатись далі. 21 марта подали на візу в Англію сьогодні, 12 апреля. Ждем уже почти 20 днів, навіть більше. Ответа що не пришло, але ми решили уехать пока из Румынии. Ми спланували свій маршрут таким чином, щоб відвідати якомога більше своїх друзів і знайомих на шляху до Англії. З надією отримати візу в дорозі, ми відправились на кордон з Угорщиною. Перші тижні війни багато українців могли простояти тут кілька днів. Тепер, через півтора місяці, ми простояли тут лише дві години. Стоїмо на границі сюди, з Єнгрія у мене ключовий сезон компанії. Угорщину ми проїхали без зупинок. По дорозі читаючи в Вікіпедії про її історію і традиції, а також мову, яка виявилася дуже важкою і не схожою на українську. Бачили кілька старих замків, але не мали часу зупинитись. Приїхали. Наша перша точка це Словакія. Недалеко від гор Татри. Ух! В Словаччині ми провели два дні в гостях у наших друзів з Ірпеня. Чудова сім'я з чотирма дітьми, котрі мали будівельний бізнес в Ірпені, і який повністю зруйнувала війна. Вони проходять зараз нелегкі часи, але їх вірі і вмінню радіти, не дивлячись на обставини, можна повчитися. Ретро апартаменти. Сервант. Это просто смотрит. Уля вперше знайомиться з радянською стінкою. Ставте лайк, в кого теж така була. Неподалік звідси розташована місія Юсфокрайст, яка зараз прихистила родину українських біженців. Прямо біля підніжжя гори з власною фермою. Вони надали житло, харчування і проводять заняття для дітей та дорослих. Це дуже важлива робота. Вони справжні герої. Як пічка називається. Як вона Це індюк. Він робить да? Да. так. Миш Ні. Воняет. Воняет? А что воняет? Вообще не знал, что в Словакии так красиво. Здесь есть несколько курортных городов, очень больших. Горы, татры, рядышком. Польско-словацкие. Очень большие снежные вершины. Просто потрясающий вид. Говорят, это какая-то порода... Это свиней? Венгерская. Венгерская, у которой нету сала. Не-не, сало есть, но оно без холестерина. Да, вот что-то типа такого. Короче, ешь и худеешь. <сёк> будем следующей точкой ехать уже в Польшу. Там будем около недели, может быть, пять дней. Вот такое вот наше путешествие началось по Европе. Длительность где-то в месяц. Короче, не знаю, как мы выдержим это все. <сёк> С детьми в машине месяц ехать. Впервые у нас такой опыт на машине. Кстати, все, все платные дороги, все трассы, автобаны, они бесплатны для украинцев сейчас. И не знаю, как в разных странах, но вот в Словакии, в принципе, ты просто заезжаешь, там нету ни оплат никакой, ты просто проезжаешь, тебя считывают твой номер украинский, и никакого штрафа, ничего нету. Так, Маш, куда мы приехали? В Польшу. Ми заїхали в гості до нашої подруги з Києва, яка разом з мамою та двома дочками була вимушена тікати від війни. Їх прихистили незнайомі люди, забезпечили всім необхідним, допомогли знайти роботу і окреме житло. Доброта людей не має меж, і з кожною нашою зустріччю в цій подорожі ми бачимо, як в цей нелегкий час Бог піклується про кожного, оточуючи гарними людьми. Ва абсолютно незнайомі люди приймають так як з їхньої сім'ї, тривають свої дома, діляться просто всім своїм. Всем лучше просто незнакомые люди на улице подходят хотят дать денег. Сначала мы поехали к какому-то двухэтажному к такому старику. Не обрадовать. А теперь поехали, поехали в двухэтажную. Добрый день, пане! Приехали в Польшу к нашим друзьям Поповым, Андрею и Оле Бутам. Скараходовим, коротше, здесь движуха нормальна. Уля, кто там йде? Стефан. друг? Да. Стефан, привіт. Минулого разу в такому ж форматі ми були з поповими і битами в Карпатах. А трохи раніше в Єгипті. Ми любимо подорожувати разом. Хто б міг подумати, що нова наша зустріч буде в Польщі в якості біженців? Вони зараз допомагають місцевій церкві приймати українців, перекладають, проводять зібрання українською, надають психологічну допомогу. Цей непростий час продовжують піклуватися про інших. Взагалі нам дуже щастить з друзями. Здесь одна злотая стоит э, парковка на 45 минут. Блин, Можешь? я же заплатил 20 злотых. За парковку? Где? Вот там, возле парка. Как можно заплатить 20 злотых? Я не знаю, я там клацал-клацал. Там было 0 злотых и было 20 злотых. 0 никак не давалось, табанчик. Ты что-то переплатил очень жестко. На месяц, да? где-то на месяц. Ферма, реально. Що бесплатная парковка? Виходне безплатне. За, за що знаю, за что 20 зло двадцятку по всій Польщі суботу воскресенье парковки безплатне на Великдень? Ми відвідали зібрання в церкві. Круто, що був україномовний перекладач. А по обіді ми зібрались разом. Навіть влаштували невеличке свято для дітей. Чому ж наша, славна Україна, зажурилася? В подорожах з дітьми найтяжче з рутинними справами. Після дороги всі дуже втомлені, а готовку і прибирання ніхто не відміняв. Тому намагаємося задіяти в цьому всіх. Діти допомагають готувати і прибирати, старші доглядають за молодшими. Поліна в нас навіть працевлаштована. Коли ми їдемо в машині, вона відповідальна за Міхея. І ми їй платимо погодинну зарплатню. Діти ростуть дуже швидко і ми повинні встигати запам'ятовувати всі важливі моменти. Міхею майже сім місяців і він пробує першу дорослу їжу. Перша їда Міхея Він вже дуже давно хоче кушати. На. А, Тихо, не руками, не руками. не руками. Да. Да. Что скажешь? Что скажешь, как тебе еда? Да не вроде. Ещ давай. Еще. Без рук. Без рук. прибыли в Германию. Вот здесь уже, наверное, три дня. Но когда с Польши выезжали, э, заболела Соня. 39 температура была, кашляла, горло болело. И мы но ну, не могли там дальше оставаться в Польше, потому что там аренда заканчивалась и дорого было жить, и нас уже ждали в Германии. Сонечка, ну что, ты готова ехать? Да. Справишься? Моя ты вот Маша, да а что? что это такое? <с Situation> ну, что? Слав, ну давай еще эту штуку возьмем, ну очень надо. Сен, ты давай. в клетке? В общем, мы ехали целый день до Германии. Там были такие пробки. Всю дорогу от Польши до Германии были пробки в виде фур. Даже по трассе, где 130-140, мы ехали там 30 км в час. И, короче, вместо 4 часов мы ехали часов 8, наверное. Здрасте! Приехали Катя, наша няня. Очень рады нас видеть. В Крёгис, Германия. Мы планировали зустрітися на пару годин, але через хворобу залишилось на кілька днів. Мисія до зараз живе Катя прийняла нас. Здесь мы три дня думали, Соня выздоровеет и все будет хорошо, но вместо того, чтобы выздороветь, она продолжает болеть и заболели ещё Уля и Поля. Уля, что это? Да, это мамада. Мамада. А мама. чем пахнет? Мамада. Ах. Ах. Уля, чем пахнет? Мама. <сёк> Единорога. Единорога? <сёк> Ты рассказал, что нам надо было освободить дом, мы отдали все вещи, да. оставили немного самых важных, холодильник, сушилку и пару памятных вещей. И, короче, это было сложно. И дома теперь уже нет, потом возвращаться некуда, только вперед, надо искать новый дом. Но есть хорошая новость. Мне сказал а да, ты мне не Леша минзатов что мы были в Румынии, ну. и это не Шенген. И получается, в Европе мы только после того, как мы Румынию пересекли. Поэтому мы в Европе не 60 дней, как мы переживали, а. 5 дней класс! Это отлично. Потому новость. что мы реально думали, что мы, мы напряглись. Да, уже подходим к этому сроку, когда нам нужно поделиться. Да, просто в Польше надо было 60 дней. Давай подержим. В Польше что нужно было зарегистрироваться это? за 60 дней, и мы поняли, что мы там не успеваем. Турбулентность. Мы в деревне Крёгис, это очень красиво. Вот, вот как они делают, что ты идешь, и ты понимаешь, что это немецкий дом. Вот он красивый какой-то такой, аккуратный. У них какой-то фирменный стиль. И очень во дворе все красиво, и маленькие заборчики. Короче, очень нам нравится. Свой дом, да? Очень хочется свой дом, очень хочется что-то купить домой и сделать там красиво. Я дитина, которые очень любить гуляти. Поліна з тих дітей, хто дуже полюбляє сидіти вдома в своїй кімнаті. Любить читати, малювати і дивитись мультики. А от прогулянки і постійні подорожі їй нелегко даються. Тому ми намагаємося давати їй час залишатись наодинці. А Взагалі у тебе велика сім'я? Конечно ж, да. Тебе Не напрягає шумна компанія. Конечно, на Смотрите, как ребенок превращается в подростка. Он такой, ну боже, у него появляются клыки. Он может съесть вас живцом. Человек подросток. А, спасайся, кто может. Пытаемся заставить подростка любить прогулки. И как? одна классная фотка 5 минут Майнкрафта. Стыдно говорить про манипуляцию. Да что ладно, давай, но все равно. Не Значит, Мы придумали так. Одна фотка качественно сделанная стоит 5 минут Майнкрафта для Полины. Потому что она не сильно любит гулять. Коль, тебе нравится фотать? Ну да. А Майнкрафт хочешь потом поиграть? Конечно Скажи грустную новость. А, грустная новость такая, мы месяц. Завтра будет месяц, ждем визы с Англии. И сегодня поняли, что мы неправильно заполнили анкеты. И нам надо опять ждать, и нам негде жить. Дети уже спрашивают, мы сейчас уже едем домой? Нет, мы в гости. А теперь мы едем домой, нет, мы снова в гости. И так каждый раз. И дети еще заболели. И у Сони 39,3 ночью было, у Ульяна заболела. Короче, да, на самом деле это я провтыкал. Короче, я заполнил одну анкету на всю семью. Получается, в анкете был пункт, есть ли у вас члены семьи, и есть они в Англию вместе с вами. И если ты кликаешь кнопочку «Да», то ты заполняешь их паспортные данные, фамилию, имя, дату рождения и так далее. Но я подумал, что раз они едут с нами, со мной, и я заполнил их данные, значит, этого достаточно, чтобы получить визу на всю семью. Я впервые подаю онлайн документы на визу, поэтому не знал всех нюансов. И оказывается, что нужно на каждого человека отдельную десятистраничную анкету заполнять с миллионом данных. И я, конечно, провтыгал, ни у кого не спросил, не уточнил, думал, что одной анкеты достаточно. И там нигде не написано было, что для каждого человека нужно отдельно анкету заполнять. И никто мне не спонсор, никто не сказал. И мы месяц ждем, ждем эту анкету. Блин. Короче, наш там спонсор в Шеффилде, в Англии, пытается через своего депутата местного порешать, Это достаточно ли той информации, которую я в одной анкете указал или нет. Если нет, тогда нужно будет повторно еще 7 анкет 10 страничных заполнять. Шесть, и потом... Много, шесть. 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 короче, анкет. Я одну анкету сейчас три заполнял. В общем, без приключений никак. А что, мы по-другому не умеем. <с> <с> и нам опять нужно уезжать, потому что здесь ремонт, и нельзя уже оставаться, и нам нужно ехать дальше. Мы едем к Кире Поповой в гости, но у нее там нельзя жить, у нее там мало места. Мы думали какой-то отель снимать, но слава богу, в Инстаграме там какая-то девочка, которую мы один раз видели, она из Германии, нас знает, и нашла нам жилье там в одной семье, у которых 10 детей, и мы у них два дня будем оставаться. Вот с больными детьми, короче, такая тема. Настав час прощаться с Кариной. Всегда останетесь в моем сердце, честно. И я и так не так приятно, что я знаю там, кто что любит, кто сейчас там встает. И там приблизительно уже понимаю, О, сейчас Маша я еще спит, сегодня идет, везет детей или нет. Поэтому. З того що тут було в этом магазині, скажем так, в території этого помісті, як говориться, на що з маленьких пада. Вона поїхала до своєї мами, братів і сестри, які зараз тимчасово живуть в Німеччині. Вона дуже допомагала нам протягом цих двох місяців війни. Так важливо бути з друзями в нелегкий час випробувань. Ми будемо дуже сумувати за неї, але сподіваємось ще зустрітись. Поки не знаємо, де. Це вже не так важливо. Майже в кожній країні зараз живуть наші друзі з України. Світ став дуже тісним. Хоч нас розкидали по Європі, багато наших друзів і родичів залишаються в Україні. Ми підтримуємо їх як можемо. Ви також можете допомогти постраждалим від війни через фонд наших друзів Family of Christ. Долучитися можна навіть сумою в 10 гривень. Всі реквізити в описі під відео. Дякую. Привіт! знаешь, ти знаєш похоже? похожа? Да. На дуванчик. Тікати, будь Я намагаюся розмовляти українською і ми з мащою. З Папа! яєчко! Яєчко! будемо їсти! Нове місце, новий Дім. Нравится цей дом? Так! Да! Один минус. У меня нету своей комнаты. Ну, есть туалет.